Спица Спится замечательно. Энергия тоже хорошая. Поэтому, когда мы туда открываем, единственное, что для тех, кто первый раз, вот здесь есть такой замочек, его надо обратно закрывать. То есть есть стих, мы целиком, целиком ходим. И утром, я люблю, на вот этот объем, вот на это, только горячую вот можно чуть-чуть больше, и просто стих. Если я вот это присыплю, Что у нас там на происходит? Уменьшается. 128, 124, 120. Да, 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 да. Уменьшилась. <coughs> видно, да? Да, что-то там уменьшается. Видно, Угу. Да. Что там видно? Привет, у меня есть минус. Появился, да удивляюсь, если честно. Появился минус. Это минус, видите? Потому что присоединяется. Видно вам? То есть водителька другая, она уже с такими минусами идет дальше. Сейчас она выше выше, она выше, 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 выше. Она уже, конечно, уставшая. Мадриде. Все из-под крана в Мадриде. Боже, я вообще пришла к косметологу Мадрид. Она говорит, где вы пьете воду? Ну, в смысле, вы сохните Она говорит, я из-под крана беру. Я говорю, ты серьезно? Я ж чуть не это самое. Потому что я с ним путешествую, в Мадриде плюс 400 из-под крана. Это очень мертвая вода. Какая бумажка стала? Синяя. Синяя. да? То есть у нас вода стала с минусом. Понятно? И она стала щелочная. Это щелочь. Синенькая вода. То есть мне не надо тратить энергию, мне не надо ничего тратить. Да? И щелочь мне надо для того, чтобы вот это вот усвоилась водичка.